buenos días. Начинаем с вами Empezamos обсуждение о двух la учениях. charla, razonamientos Ну acerca de и dos doctrinas. а, одна из El самых, maestro cree наверное, que es тем, uno de los temas которые должно más интересовать importantes многих, que кто debe идет interesar no по solo a направлению aquellos que están en el camino практического del развития, desarrollo ну и práctico, вообще, sino también кто имеет para quienes некие попытки tratan интересоваться de учениями, interesarse познаниями, por и те, кто давно в этом. enseñanzas, conocimientos. Конечно же, говоря об Claro, этом hablando поводе, я de опираюсь esta прежде enseñanza, всего él se apoya, el maestro se apoya в как мне кажется, то en формирование его как en la самокритики formación, и как рассуждение о no двух como учениях, un как razonamiento рассуждение о двух учениях, я еще acerca самих de учениях, dos doctrinas, которое sino de la назревало в doctrina misma школе Шингон, школа, которая se была formó en создана una escuela que fue Кукаем formada Ичико, por Kukai, ну el и это школа, inmortal, к которой я также una имею escuela отношение, que él tiene что trato и con esta escuela, представляет мне особый que интерес es de сейчас, interés даже para él, хочу сказать, para el maestro, y поговорить claro, с quiere вами, hablar, razonar un порассуждать с poco вами acerca de на este tema. заданную тему. Ну и, в общем-то, это вообще идея La самой idea мысли, del pensamiento mismo сформированной в se этом forma en este понятии, concepto. она не только представляет No es особый solo интерес, de если мы interés говорим об porque учениях hablamos de dos эзотерическом и enseñanzas, экзотерическом, esotérica но y и само exotérica, y формирование самой también la культуры formación entera de нации, la cultura nación скажем, которая japonesa, остается в que недосягаемом, queda скажем, inalcanzable para восприятии, la percepción, ну, наверное, думаю, tal 90% vez a людей unos в Японии, да, 90% de la humanidad. которые так или иначе интересуются или имеют представление свое о японской культуре. Именно это Justamente esta учение, собственно doctrina, говоря, которое enseñanza, que сформировал formó Kukai Кукай и, в общем-то, y привил expresó да, también японской en цивилизации, la я так сказал. civilización То japonesa. есть это великий, помимо всего прочего, Es мыслитель un японский, pensador, да, pensador очень japonés сложно que hoy en сегодня día es понимать, bastante допустим, такое difícil как de дзенское percibirlo, dado сознание, que la conciencia сознание zen пустоты и отсутствия, в общем-то, ограничивает развитие вот этого внешнего, экзотерического, limita вводя больше внутреннего, эзотерического. limita este Ну, это, desarrollo собственно exotérico говоря, externo y lleva más a la идеи мы interna. с вами и будем Y en esto опираться vamos a в нашей apoyarnos сегодняшней en встрече. nuestro encuentro de Ну, hoy. добавлю лишь, что Кукай Va a добился agregar solo практически que достаточно Kukai больших результатов, alcanzó un gran достиг достиг resultado, нетленного тела alcanzó перед el смертью, cuerpo imperecedero, что o sea, la inmortalidad, отсутствие que особого también уважения llama к нему. determinado respeto. И тема эта, Y este думаю, tema она, наверное, всегда siempre была бы debería ser важной importante для para тех, кто quienes в чем-то хочет quieren разбираться. Но alca- сегодня она как раз aclararse este tema, актуальна, pero hoy en día es simplemente actual, потому что в dado que основе, в en ней su лежит base искусство está el arte de передачи знаний transmitir самому себе. conocimientos a sí Знаете, mismo. это Es уникальный único, талант. Особенно singular. где-то ¿Cómo встать, hacer para чтобы que не no только solo знать conocer los знания, но и conocimientos, передать sino знания самому себе? transmitir los conocimientos Да, a то sí есть не mismo? O повторять sea, no действительно, repetir не detrás de alguien, пародировать или no принимать aceptar как правду, algo creyendo понимать, а pura потом fe, sino передать también aceptarlo себе, то есть придать этому, después в общем-то, transmitirse este совсем иной conocimiento a sí mismo. Es алгоритм un algoritmo de существования. existencia diferente. И в условиях, Y en las когда condiciones cuando такой se большой разрыв hace между, una ruptura grande скажем, в первую очередь, поведенческим entre характером el экзотериков, comportamiento de los практических людей, exotéricos, o sea, которые своим prácticamente de todo поведенческим el характером mundo, больше que напоминают más se parece a эзотериков, una и esotérica, y el поведенческое, comportamiento э, скажем, начало многих de muchos эзотериков, esotéricos al которые principio, que экзотерично выглядят очень как-то exotéricamente странно, parecen bastante не только, raros, кстати говоря, даже для no solo para экзотерических la людей, gente но exotérica, и
sino también para la esotérica. En Следовательно, otras palabras, по-видимому, внешне мы hablamos de можем percepción воспринять. externa e interna. Ну и так как Y dado здесь que aquí есть объединение hay una этих двух unión de estos dos аспектов aspectos, учения, doctrinas, связанных relacionadas в sobre первую todo очередь con с las acciones действиями нашего de nuestra сознания, действиями нашего conciencia, acciones de nuestro тела cuerpo y и las именно acciones de самих. nuestro habla. Интересный момент Es здесь un momento esotériка, interesante la acción de nuestro которая habla, принимает в que восприятие, в первую очередь, связь en- между está en экзотерикой la и percepción эзотерикой. entre la exotérica y esotérica, Необходимо для того, necesaria чтобы para могли mantener поддерживать состояние determinado ума. estado de la mente. Да, то есть для нас, собственно, Para nosotros es определяющим, importante можно el говорить о мысли, habla, как о то, что мы o sea, como воспроизводим, algo que к примеру, producimos. Por после ejemplo, el чтения maestro ahora лекции, когда está мы осмысляем hablando y él habla те cuando estamos внутри нас, concibiendo, comprendiendo algo как dentro de некие nosotros como жизненные una силы, fuerza vital которые que формируют forma высокое determinado состояние estado de la сознания. conciencia. Pero Но es интересно, interesante что que это este особое состояние estado сознания de la может conciencia puede присутствовать и у estar экзотериков, presente tanto en и у exotérico como en el эзотериков. esotérico. Ну, а если мы Pero говорим si эзотерика, hablamos то в de la большем зале esotérica, оно присутствует в entonces космосе, debemos макрокосмосе. hablar también de del Это и есть, macrocosmos собственно, porque основа ahí es la base эзотерического de cualquier учения, эзотерического, извините. enseñanza esotérica. Так нам важно. Ну, Y если es importante para разбирать в nosotros этом, то нам aclararnos важно достичь porque какого-то debemos результата, alcanzar determinado resultado при de нашем пути, verdad при нашей durante nuestra vida эзотерической жизни, то exotérica. как раз Y разбираться в justamente этом aclararse эзотерическом и esta экзотерическом diferencia entre exotérico присутствии y немаловажно esotérico es importante для всех, кто para умеет quienes или не sepan o умеет ставить no перед собой вопросы. plantearse preguntas. Так как, в общем-то, мы можем быть отвлечены Cómo podemos из-за estar незнания, distraídos от отсутствия познания, por la falta можем de быть отвлечены conocimientos просветлением o или не увязаны de la в iluminación орбите o del estado no ligado interno сознательного, del cuerpo. собственно, Y eso hay que учителя. tenerlo en cuenta. Вот это так No se на puede расчет. decir simplemente no, no Многие debemos hacerlo действительно, de esa manera. сколько людей говорят, ¿Cuántas personas стремятся достичь quieren какого-то alcanzar просветления. determinada А что iluminación? Pero такое ¿qué es la просветление? Задавался ли вопрос iluminación? человек? Se hacen esa И он pregunta. давал ответ ¿Y такой. Слушайте, qué такое respuesta рассуждение se daría en este caso a una persona? двух Y, учениях, y estas собственно говоря, dos doctrinas я думаю, важно es для того, чтобы importante para приблизиться к acercarnos o сознательному conocer пониманию, la а profundidad не стремиться aquí y и no aspirar a иметь acercarse какие-то, a esa después de скажем la так, muerte. Es логические como una кандидаты trampa для них. cuando la Сначала, gente значит, practica y воздастся за piensa все que свои después занятия, de la что-то clase, делаю, веду там o правильный образ sea, жизни или hago стараюсь algo, принимать tengo меры, vida correcta de воздастся vida. должно No, здесь. el, Если здесь не el раздалось, resultado debe то, в ser общем-то, не надо себе obtenerlo ничего ahora. Si no придумывать. lo tenemos ahora, no debemos inventar nada Вот adicionalmente. эти два вида Y esas учения dos doctrinas диаметрально están отличаются. destinadas, Одно вверх, una arriba, возможно, otra adentro. ¿Qué significa arriba? эзотерическое Esa учение, оно doctrina как бы откладывается. esotérica Когда потом я сделаю, или я posterga. верю в Yo это, или я не creo en верю. eso, lo Это dejo тоже para для después, эзотерического учения. mientras Оно, собственно que, говоря, только o направляет. sea, А потом, direcciona para типа, después, mientras que эзотерическое el учение нас esotérico направляет внутрь. Но direcciona hacia adentro, здесь pero lo интересно то, interesante es que что sin без эзотерического la учения enseñanza мы exotérica можем не воспринимать no движение podremos вниз. percibir este movimiento hacia adentro. Без Sin el эзотерического movimiento учения мы esotérico можем не no podremos воспринимать, a куда dónde мы идем. vamos. И в этом есть Y вот en эта esto важность consiste la вот этой, так importancia скажем, de esta рапсодии на тему рассуждения о двух rapsodia учениях. de razonamiento acerca de dos doctrinas. То O есть sea, одно una дело cosa es развиваться внутрь, другими desarrollarnos словами, а dentro другое y находиться otra в estar стремлении en к чему-то. aspiración a В algo. этом нужно En otras palabras,
no solo разбираться, aclararse, они sino también соответствуют corresponder con этим новым estas dos категориям. categorías. А, Ведь оно требует ну, Implica переключения, то есть la эзотерического esotérica, такого la doctrina esotérica понимания, но implica и una определенных действий. comprensión y Да, también как determinada мы можем acción. ¿Cómo действовать, podemos actuar если у si нас no нет tenemos el intento de отсутствия. concebir? Да, многие Muchos говорят, что dicen это que eso появляется lleva a la сознание. concientización de algo, Здесь pero большая aquí hay una ловушка. trampa grande. Понимаете, La проявление каких-то expresión de внутренних таких cualidades свойств сознания internas o или познания conocimientos вещей, это не de есть doctrina no осознание. es То есть это concientización, есть es вскрытие состояния. apertura del Да, это estado. не дает нам No nos возможности da la оперировать, posibilidad de но дает operar, возможность solo пребывать. de То есть у него permanecer. Por есть eso достигнутые muchos alcanzan состояния. Высших estados впечатлений они prебывают, altos, но не оперируют этих iluminación, состояний. permanecen en estos estados, И pero как раз no los эзотерический controlan, no мир los должен manejan. указывать, извините, эзотерикам, а Y эзотерики los должны esotéricos указывать эзотерикам. deben señalar a los Так как exotéricos. умение разбираться, Eso, то есть porque оно la дано habilidad de aclararse человечеству, es особенно importante, сегодня. Да. То есть мы не especialmente можем hoy en día. опереться сегодня даже на No традиции. podemos apoyarnos То hoy есть en la на учителя. tradición, en el Да, profesor, уже по por простой la причине simple razón de que la человек не persona no живет vive реально en una опытом experiencia развития. verdadera del Он desarrollo, solo использует usa приемчики, какие-то trucos de временные esquemas схемы temporales или o просто simplemente то, что todo, ему, собственно, hace нравится, todo что lo он que le просто gusta y lo считает considera como un desarrollo, развитием, pero esto не no es un является. desarrollo. И ведь здесь мы Y aquí nos сталкиваемся encontramos con с la пониманием comprensión созидательной de la parte части contemplativa и y la воспроизведения. reproducción. Да, то есть когда мы Cuando воспроизводим reproducimos la понимание. comprensión, То есть ведь надо o все sea, понять, нужно para воспроизвести comprender понимание. debemos reproducir la Да, как comprensión. можем ¿Cómo обратить podemos prestar внимание на atención a то, algo что si no lo неповторимо. reproducimos? То есть не повторить, O а sea, no привести repetir, sino на эти llegar a статонники eso. Un состояние, estado которое нас обращает наше внимание que на presta nuestra тот или иной atención a аспект пути. determinado aspecto del camino. То есть O sea, учение– это la всегда две enseñanza реальности. siempre da Внешняя dos realidades, или внутренняя. interna o И externa. как в этом, ¿Y собственно, cómo разобраться? aclararse en eso, manejarse en Другие eso? говорят, они ¿Cuántas занимаются personas dicen внутренним. que hacen prácticas Но оно internas, не уходит pero no дальше, van, в общем-то, внешнего проявления. tienen И una человек может expresión более, так скажем, externa? углубленно, Por ejemplo, la интуитивно persona puede tener una воспринимать intuición какими-то profunda желаниями o vivencia или de la по каким-то experiencia случаям, который привел его к некой иной o algo действительности. que le llevó a determinada realidad То есть diferente. всегда это совмещение. Одно O sea, siempre в se trata de другом. una combinación, uno dentro del otro. Это должно Y стать eso особой debe формой ser un тренировки сознания. entrenamiento peculiar de la А, conciencia. И иначе De мы lo не сможем contrario, no понять podremos реальность развития comprender la и verdad, оценить la свое realidad del развитие desarrollo. очень Valorar сложно. tu propio desarrollo es Да. muy То есть, difícil, muy complicado, понимаете? То есть от того, что нам porque кто-то говорит, alguien что мы nos что-то хорошо dice que делаем, hacemos o вы sabemos hacer algo совершенно bueno, нам eso не para приносит nosotros ничего no nos da полезного. nada Даже если мы beneficioso. действительно сильные, Incluso просто si нам hemos говорят браво, alcanzado что algo y nos сделал. dicen, bravo, Как lo говорится, hiciste если bien, мы поняли, pero что si ты no молодец, comprendiste que tú lo то hiciste в чем bien, смысл entonces, ¿cuál того, es el что кто-то significado de que считает, что alguien ты otro что-то достиг? considere que tú alcanzaste algo? То есть O sea, la сознание, постоянно conciencia que работающее на trabaja пробуждение, так constantemente скажем, en el despertar оно должно debe corresponder соответствовать con la naturaleza периодике también de la питания. nutrición de la То есть одно mente. дело нам Una пробудить ум, cosa es другое дело despertarla, нам его otra cosa es запитать. nutrirla. Да, и то есть вот внутреннее O эзотерическое, sea, оно, lo esotérico, lo конечно, interno, ум es como пробуждать. el Но despertar, нам pero нужно también уметь его debemos питать. saber И nutrirlo. если мы будем пробуждение питать Si el пробуждением, despertar lo то мы не nutrimos del сможем подключить despertar, к nos знакомому va a смыслу llevar нахождение вне смысла. a la И надо permanencia de определить, la что no это должно determinación, de состоять. no determinar este estado. То есть Y esta практика, по сути, práctica это es ритуал или обряд. ritual,
o rito направленная на то, destinado что мы a la остановились в detención неведении, прекращение de la неведения. oscuridad, por así Прекращение неведения — decirlo. это, O конечно, sea, грустная nuestra ситуация, когда мы dualidad cuando no находимся estamos в опоре на то, что мы apoyados делаем, и для en lo нас que это не hacemos y является para nosotros eso какой-то es solo una истиной verdad. в таком случае. Это не Eso no значит, что мы не significa que можем no ее podamos соизмерять, compararla, conmensurarla, но это значит, что мы можем ее начать pero отрицать eso significa que в podemos конечном empezar счете. a negarla, rechazarla. То есть ведь La практика — это práctica нахождение в es постоянном encontrar способе métodos сосредоточения. Если вы constantes находитесь в de poстоянном способе enfocarse. сосредоточения, как вы можете это Y si отрицать? están en este Тем enfoque более, если что-то constante, ненужное ¿cómo pueden познавать в rechazar, negar постоянном algo? способе сосредоточения. Но углубляя свое сосредоточение, это ненужное станет нужным, потому Y что es как вы можете necesario profundizar разрабатываете способ este сосредоточения. enfoque. И то есть это Y eso важно es для importante para определенного determinada познания formación de отношений для нас, да, pensamiento вот на что a lo que направлена, está в общем-то, destinado одна из una de las величайших prácticas практик, más я grandes, считаю, которая que hoy en сегодня вот día tal vez важнее es больше la всего, más importante. возможно. Это дзен, Que el resto человечество, es la которое, práctica de Zen, в que la общем-то, humanidad увела себя в потемки. Вот. Ну, es inalcanzable para la этот этап, я gente. бы сказал, это важно для Ayer eso людей, fue importante para которые la gente занимаются que поиском hace, por истины. ejemplo, Сегодня, в общем-то, artes marciales. все, в Hoy, общем-то, hoy en día поиском todos los по, artes, las собственно говоря, artes проиграны marciales ya в том pierden en el значении, в significado котором люди en их que la gente определяют. las determina. А, а, то есть, но ведь, то есть нам для Pero того, para чтобы познать conocer el тайное, нам secreto, надо прийти к debemos явному в этом тайном. llegar a lo То есть expresado, a lo obvio явное в тайном — en el это secreto, o понять sea, сферу неразрушимого. comprender la esfera no destruible que no se Состояние. Конечно destruye. же, является, в общем-то, Eso es основой la любого тайного base para учения. cualquier doctrina То, чтобы secreta. достигнуть O sea, неразрушимого alcanzar una всего cualidad сознания. que no se destruye de la conciencia. Ну, как раз поход, Y его хорошо la, познавать через связь la búsqueda явного es с bueno проявленного al empezarlo a través del и conocimiento de lo сутью, claro, de lo expresado, o sea, y понимать, la esencia которую мы себе прилагаем. que Это aplicamos, o начать sea, заниматься hacemos algo полаганием y после después понимания. aplicamos Далее nuestra мы должны разобраться в сути понимания. comprensión. Después Потому что мир, debemos согласитесь, aclararnos la по definiции esencia это de la понимание, comprensión нет para que no нравится. esté el Дальше aspecto de суть yo понимания. estoy Почему de это так acuerdo и так con далее. eso o me Это gusta очень eso, важно. sino aclararse la esencia de por То qué есть eso это te gusta. получается суждение о O двух sea, учениях, razonamiento de это dos doctrinas практика es una на práctica удержание de ясности. mantener la Чем claridad мы занимаем? Ну, типа, чтобы de не qué es lo вопрос que hacemos, «мне para хорошо», que no а esté, дальше вопрос «почему eso это me тебе gusta, хорошо?» Мне плохо, por qué почему это te тебе плохо? gusta, o sea, То есть me siento причина, bien, ¿por qué te sientes bien? Me а siento mal, человек обычно por qué te говорит, какое событие. sientes mal? Он Por говорит, ну ejemplo, плохо, pasa я algo там y uno dice, не Me взял». siento mal, А pero причина? ¿cuál es la Надо razón? сразу разбираться Vamos, в причине, inmediatamente которая debemos образует. Люди aclararnos отбрасывают причину, la они causa, разбираются в следствии. la Как можно gente trabaja разобраться, con la работая со следствием consecuencia, cómo в podemos конечном счете. desarrollarnos trabajando con la consecuencia, porque la И gente как раз expulsa, saca разбираясь la causa с normalmente. внешним как бы явным, Y, с a- внутренним как y бы проявлением, aclararnos lo de lo мы, в общем-то, externo учимся aparentemente claro, lo externo сосредоточению, aparentemente no claro, которое aprendemos el позволяет нам enfoque que nos скрывать, permite abrir y lo más самое главное, importante, conocer осознавать la порядок naturaleza de нашего nuestra ума. mente, Но не говоря о nuestra том, что это razón. важнейшая, в общем-то, такая Y техника es в una técnica технологии понимания tecnolo- многих учений. tecnología Да, de la все comprensión de учения muchas как учения, enseñanzas, учения doctrinas как como tal, какой-либо o sea, традиции, como doctrina y no какого-то пути. tradición o camino, В этом simplemente una случае doctrina, э, enseñanza. это искусство El обучаться — arte это de по aprendizaje дефиниции es el arte искусство, superior а не то, y чему no мы учимся. aquello que aprendemos. И да, представьте, да, вот японская мысль сформировала ¿Cómo se formó el такие вот pensamiento ориентиры. japonés?
y, просто состояние, но и y периодное formó состояние. también Например, determinados там дзен estados или y operar и con esto. ямабуси, я не говорю уже о дзене, Yamabushi, оперирование Zen, se состоянием, trata de да, operar con которое, estos estados, no solo в de общем-то, реально alcanzarlos, que материализовало эту магию materializó esta magia вовне. externa. Ну, собственно говоря, сегодня вы скажете, ну куда же это все ушло? Это никуда не ушло. Preguntarán, Это ¿y a само dónde se fue todo национальное eso? No, достояние no своей se fue. культуры со всеми ее вытекающими Todo una, возможностями, está которые representado en toda una даже cultura, не проявленной con todos или sus не познанной в себе desconocidos o no умом expresados заметить aspectos, в y lo природе pueden notar японской en la культуры, naturaleza de la японской mente ментальности, japonesa. скажем, я бы так сказал, Mejor объединяющей dicho, в себе que combina и la визуальное, и expresión говорящее. visual y el Да, sonido. когда состояние O смятения sea, el описывают estado de mirar y de и ver в этом dentro un прекрасен, sonido o escuchar un sonido y ver dentro то la есть imagen. Eso позволяет, permite в общем-то, от- от- отдалить от себя sacar de sí mismo состояние ментального el предела, estado del límite mental. что очень Eso опасно, es да, peligroso когда cuando мы достигаем какого-то предела и alcanzamos, o sea, llegamos a un привыкнем, límite находимся и o un пребываем, и даже estado не понимая, что мы в пределе. y Знаете, о чем estamos говорит? ahí, Конечно, permanecemos en esto sin разнообразных saber que международных hemos слов. llegado a Во este время límite. Por переезда ejemplo, ему, естественно, нужно aprendemos выговорить. inglés Он даже и не y идет, он решает все свои pensamos технические que ya lo задачи, sabemos, но no он nos говорит, потому что profundizamos, при o нем sea, hemos llegado a un límite sin darnos cuenta часто de eso. Y руководствуемся es un buen и ejemplo como довольствуемся muchas пределом. veces alcanzamos el límite y nos А, contentamos por то este есть estado, ведь pero es сознание важно limitado. принять Y eso hay que aceptarlo многие y hay que aceptar внутренние muchas возможности, capacidades internas, сказать, магические mágicas incluso, возможности, которые скрывают вот это усилие que магический abren знак, este который, в общем-то, ведет esfuerzo к пониманию o светимости или света símbolos mágicos внутреннего que света, llevan a la luz что лежит, interna. собственно говоря, в основе. То есть O не sea, no la проявление света, а expresión de la понимание, luz, sino la к чему, в comprensión de общем-то, la luz, эзотерическое porque учение, оно la enseñanza будет exotérica смотреть hay и с que позиции эзотерики, saberla и обязательно на эзотерическое комментарий desde el punto de с vista позиции de сугубо la эзотерической. esotérica, de la doctrina esotérica, y al revés, А, considerar То la есть doctrina esotérica внутренний desde la и exotérica, o внешний sea, подход, un enfoque interno y который externo, que создает crea la возможность posibilidad непосредственного de un контакта contacto с directo con la практикой práctica или y усилием, los которые мы esfuerzos que делаем, hacemos, а, и que позволяющие, permiten в общем-то, адекватно expresar выражать adecuadamente наши nuestros понятия conceptos и даже y наш nuestro опыт. habla Вот incluso. видите ли, El проблема, problema, например, что объединяет многих ¿qué es lo que экзотериков une и los эзотериков? esotéricos con los Что нет exotéricos? адекватной Porque no hay выражения мысли. una Экзотерики повторяют какие-то expresión adecuada de los условные слова, pensamientos. но слышать, что Esotéricos они говорят, repiten solo когда, unas в общем-то, palabras становится aprendidas de memoria, o sea, cierta эзотерики, información, они, в mientras que los общем-то, exotéricos не очень ni se беспокоятся preocupan внешне por la выражать expresión de свое su состояние, типа «мне и так estado. хорошо». Dicen, bueno, así me siento bien igual, así que. А, И, кстати, De hecho, адекватно выражать не expresarse значит быть понимаемым, adecuadamente no да, significa кем-то. quedar comprendido por Это alguien. важно быть понимаемым самим Es себе. importante comprenderse a sí То есть, mismo, ведь, чтобы адекватно ведь expresar выражать, adecuadamente, сами, чтобы понимаете, надо быть еще адекватным deben ser слушателем. un Вы oyente выражаете мысль adecuado. адекватно, у вас Pe- неадекватный Y además, слушатель, para que ему les кажется, что comprenda a вы alguien, debe ser adecuado, выступаете ¿no? O адекватно. sea, ustedes Ну так hablan, pero как deben вы tener un почувствуете oyente себя адекватно выражать adecuado. все? Это вы сами Ustedes должны. deben expresarse Потому что вы adecuadamente должны слышать, что вы y говорите, deben ser un и oyente потом на adecuado, o sea, собственном примере hablar находиться y al в mismo таких. tiempo oír, escuchar lo que están В hablando. конечном счете ведь Los, el эзотерический enfoque подход, esotérico y exotérico ну, forma el camino. он не может, скажем, долго не может быть чисто
no представление, puede representar durante какую-то одну из других. mucho Конечно, tiempo una de las dos нужно líneas. внимательно Aquí hay que слушать, учить. comprender la И metafísica важно пройти de путь, la так скажем, doctrina, o sea, 70 на 30, pasar por el когда мы camino, 70 как бы o четко sea, понимаем, 30 70 как a бы четко не 30%. понимаем. 70% И мы comprendemos начинаем algo, опираться 30% на no. понимаемое, ну, может быть, не Y понимать. И empezamos тут же начинает a звонить. apoyarnos Я en lo занимаюсь que внутренней практикой. comprendemos. Какая внутренняя Por ejemplo, cuando la практика? persona Вообще empieza чего-то никто не понимает. Ну, a внутренняя. practicar Что y dice, внутреннее? bueno, yo lo Ну, легко, comprendo медленно дышу, todo. медленно ¿Y qué двигаюсь, es lo que большие comprendes? глаза Y делаю. me muevo despacio, cierro los Попробуют ojos. какое-то время это Y пускай будет так, bueno, внутренней que практикой, piense que es una но закрытыми práctica глазами многие interna, сидят, еще больше лежат, pero muchas а, personas зато не открывают. permanecen con los ojos Вот. cerrados, Задача нам дать parados, такие 50 на 50, acostados, да, где pero eso no es una práctica головной interna. нас начинает Después tenemos долбить 50 что-то, a разбить что-то 50. где-то. Aclárate qué es lo que haces Если internamente, долбит внутренне, слушай, externamente давай как-то я y попробую trabaja internamente. расписать, в общем-то, во всем этом, как это так, Y что это за concebir todo какая-то eso. ¿Qué es энергия, eso? да, ¿Qué что es это esa может для energía? ¿Qué меня, puedo hacer con да, esa? и ¿Por почему, вот мы qué? говорим просто энергия, не давая ей Porque каких-то hablamos de более una технических, energía sin darle теоретических unas обозначений, ну, например, definiciones не técnicas, связав sin ее conectarla, por с ejemplo, квантовой con la физикой, física ну, то есть ядерной, cuántica o да, nuclear. но это связать этого Pero мало, да. conectarle es poco. La Эзотерика учит esotérica познавать, экзотерика te определять enseña a это на conocerla y la танцполе. Вот exotérica мы determinarla. приходим Y на 30 después площадь, llegamos a когда мы 30 находимся во a внутреннем 70%. проникновении, гораздо выше, оно важнее, потому что мы Es опираемся на más, процесс. es То есть superior процесс porque ahí внутреннего nos проникновения, apoyamos en el становится proceso выше, de la а penetración interna определение que es просто оно superior a la идет, determinación. оно N- уменьшается в соответствии с внутренними Simplemente se достижениями. mueve То есть según los сегодня в logros энергетике вот можно internos. достичь состояния Y 10 al final se миллионов puede за alcanzar какое-то 10 a бессмертное 90%, o sea, состояние, когда el estado inmortal, нас не очень cuando no все-таки nos э, внимает, я бы так сказал, no, внешний no, мир, no, no потому prestamos что мы atención поняли его al иллюзию, mundo externo не porque сказали о его hemos иллюзии, если comprendido так su часто говорят, carácter ilusorio, o и sea, comprender все su бы говорит carácter человек, вот ты ilusorio. живешь в иллюзорном мире, там, да, это ничего не ¿Qué, сказать. qué puede decir una persona Человек, que vive en человеку este надо прийти к mundo этому, ilusorio? надо La освоить, persona это debe образование. llegar a eso, absorber eso. Ну и вот давайте мы с вами начнем сейчас. Это просто, Eso, так eso скажем, es como una introducción general. правило. Внешнее учение таким La образом doctrina называется externas экзотерическим. son Значит, exotéricas. одно из O sea, условий, una de estas doctrinas как мы понимаем, можем определять это то, что внешне es lo определяет que систему, determina второе то, что внутренне. externamente una doctrina y lo otro que es lo То que la есть это то, determina что, internamente. так скажем, открыто лежит на O sea, lo que поверхности, está abierto está en la первично superficie, и не es вызывает típico, какого-то no llama дополнительного, собственно говоря, una удивления sorpresa и adicional зачастую даже необходимости y a познавать veces как ni такового. siquiera forma una necesidad de Ну, conocerla, pero en выделяющее, realidad оно no dota a la выделяет persona de какие-то una внутренние fuerza силы, interna, потому что человек dado que la остается, persona ну, так скажем, в понятном алгоритме действий. Да. Вот это надо типа заучить или принять. debe tener un И algoritmo comprendido de acciones. постижение, оно не увязано, Y например, со el logro en este самообличительным caso no está relacionado con el внутренним enfoque, o sea, учением, оно увязано с la enseñanza, самопостижением. la Сначала doctrina interna самопостижение, está потом relacionado реализация. con el А enfoque. что такое Primero el экзотерическое? Оно enfoque не y увязано с después высочением. el trabajo, Оно mientras увязано que с как бы exotérica с no каким-то está relacionado внутренним con el сознанием. То enfoque. есть то, что доминирует, короче, O sea, se на trata de поверхности todo лежит. lo que То está есть en прочел la книжку, и там superficie. написано ¿Has так, значит так. comprendido, has leído un Вот. libro? Sí, Смотрю, sí, смотрю ahí, книгу, вижу фигу. si Вот. está en el libro, así será. И воплощение истины, конечно, оно Y en este абстрактно. caso, la Любой, verdad es конечно, говорит, medio я верю в это, я не abstracta. верю в это, Si la но persona dice, так creo en eso скажем, o no, оба no creo бессмертны en eso, es внутренне. lo То есть mismo. оба, Por ejemplo, дальше можно спросить, у кого creo en опыта la inmortalidad o no вообще creo en eso, pero попадать в después такое определение? Ну, наверное,
podemos hacerle la pregunta, опыта мало в ¿y этом tienes смысле, что говорить? experiencia en Ну, eso? говорить можно, но это уже экзотерическое, собственно, понятие. А, то есть, и оно становится Y eso es трансцендентальным в un конечном estado счете, а, transcendental. и не может приниматься No глубже. puede percibirse más Вера, profundamente вера que la это fe. по La fe важности es una экзотерическое учение само doctrina по себе. exotérica, Но pero es важно importante в нем, что оно porque указывает на некие indica функции, determinados на задачи, puntos, на цели, на задачи. tareas, И metas, это уже делает его важным. y es importante, la Оно hace, позволяет охватывать, сравнивать учения, permite набирать опыт, ganar и не только не experiencia, войти в comparar догматическое учение, doctrinas, потому что y en este мы caso же сначала должны принять no наличие, podemos prescindir наличие de Бога, la потом doctrina своим exotérica истинам. porque debemos primero И creer en это, algo, tener la fe этот para llegar подход позволяет нам экзотерическое a la трансформировать verdad. в Y eso nos эзотерическое. permite И, transformar lo собственно, делать exotérico эзотерического en esotérico эзотерическое, чтобы потом из него уходить еще para глубже. profundizarnos aún más Вот. después. Поэтому это очень Es такой un процесс proceso de взаимодополняющий. complementario, И, ну, видите ли, хотя, конечно же, aunque для para la экзотерического учения doctrina внешний мир, он exotérica el mundo превосходит externo prevalece а, другие понимания. sobre otros И conceptos, абсолютная истина mientras ведь que la превосходит внешний мир. verdad absoluta И как prevalece вот здесь sobre el mundo разобраться, да? То externo. есть, когда O sea, эзотерическое cuando la учение человек doctrina достигает абсолютной истины, eh, оно для него является главным, а не то, что его окружает. esotérica uno Вот, то вот в alcanza эзотерическом учении la, для него la внешняя verdad истина absoluta, que важнее, podemos hablar del чем mundo истина, потому что он принимает, expresado, знает, mientras que para la понять doctrina его exotérica хотя бы постижением. lo superior es el mundo externo. И O sea, получается, resulta que суетам, en los суетам dos мир lugares, el язык mundo y el этого lenguaje мира не no могут быть pueden estar объяснены explicados в мире si no los видимости. Да, но здесь должен быть процентное combinamos. объединение. Debe Вот haber un какими porcentaje de пошли combinación de эзотерики, unión. кто Y, находится y el 30% в экзотерическом, в alquimista основном está en духовном 70% изучении, en и в эзотерическом 30%, en потому la что он должен искать doctrina глубину в этом. exotérica y Конечно, это 30% эзотерическое, en но la это такая esotérica. базовая единица познания. То есть на основании O sea, en la base de lo научно и воплощаемого, expresado и которое переносится que на se все, на aplica a звук, todo, на al движение, sonido, al на форму, movimiento, на a la мысль. forma, al Да, ведь нам нужно же pensamiento. трансформировать Debemos все эти свойства, transformar todas esas не просто cualidades, мы no их simplemente декларируем, declararlas. мы их Debemos должны трансформировать. transformarlas, además. То есть O sea, la сложность complejidad в en la эзотерическом enseñanza обучении exotérica es отсутствует la falta de experiencia переживания de vivencia эзотерической истины. de la verdad exotérica. Но здесь надо Y no hay que ощущение, confundirlo да, con la скорее sensación. ощущения принимают Cuando за unos некую aceptan las эзотерическую sensaciones para истину, una берут verdad ее за exotérica y основополагающееся, las просто toman de является bases, pero частью simplemente son parte тоже экзотерической de un догмы. hecho, de una realidad exotérica. То есть важность O sea, la importancia de la эзотерического учения, enseñanza конечно, она exotérica в этой es интеллектуальной una основе peculiaridad есть. intelectual de Оперирование operar con мыслями, los pensamientos, рассуждениями, razonamientos, мышлением. pensamientos. Да, вот это важность экзотерического Por учения, eso es где мы, importante la doctrina exotérica, как говорится, не сколько donde no ищем solo истину, buscamos сколько ищем способы ее la verdad обрабатывать. como una manera И de основной способ ее procesarla, la verdad, обрабатывания является que es наш nuestro мозг, cerebro, наше nuestra conciencia. сознание. То есть да, мы должны обеспечить себя, O sea, debemos abastecernos de, то есть мы должны o sea, debemos formar сформировать dentro de внутри себя nosotros герменевтику, una hermenéutica, то есть el искусство arte de взаимодействия сознания interactuar с своим сознанием. de la То есть conciencia этот consigo культ, misma, con la conciencia. это Es un estado состояние. interesante И чтобы que para впоследствии que después la эзотерическая verdad истина для нас exotérica была sea una forma формой
той телесностью, той данностью, o которую мы можем ответить. lo corporal Вся en lo правда, que когда podemos мы apoyarnos. эзотерическое учение берем на Es, веру. Да, когда мы экзотерическое es учение берем peligroso на cuando веру, tomamos la потому что doctrina любая esotérica вера это основана на en la base эмпирическом de la учении, fe. что не познано. А когда мы эзотерическое учение берем на веру, ну, как я сказал, я Como por занимаюсь ejemplo uno dice, работой, yo hago практикой la лечения, а в alquimia, реальности это вера. prácticas На веру я internas, dice uno, создан pero eso потенциальный аспект возможности es это una сделать. fe porque no has pasado И por todos esos procesos realmente. вот и в реальности мы Y en сами realidad того не no, uno замечая, какой-то поход за чем-то внутренним переходит во no lo внешнее. nota Дело в y en экзотерике. su Как только búsqueda de lo люди interno привыкают к этому, и va они a lo автоматически externo, o переходят sea, se от acostumbra a algo y информации empieza a hacerlo на то, что мы когда-то externamente, o sea, de называли forma внутренним. mecánica, pero por otro lado dice que es И un в trabajo эзотерическом, interno, о чем мы сейчас mientras que говорим, para первое los значение, exotéricos конечно, es придается звуку. importante el Слуху, sonido, понимание, o умение sea, слышать, la что habilidad мы de говорим, escuchar qué es lo то, что que творим. decimos, de escuchar Усилия, nuestros pensamientos, fijarlos, то есть o sea, знать, buscar где искусство в определении, это el arte de фиксация la determinación того, de что мы делаем, fijar qué es lo то, que что мы hacemos, qué говорим. es lo que Да, decimos. то O есть sea, научиться этому acostumbrarnos a ответственному una expresión изложению то, responsable чем de мы aquello занимаемся que es lo для que себя, hacemos para конечно, для nosotros себя. mismos, Потому solo y что únicamente. любой эзотерик, Porque он не может быть cualquier ответственным es перед кем-то. exotérico Он no не puede познал ser истину, он ее не может responsable быть. ante alguien otro Как porque no ha часто conocido замечают la verdad, монахи sino lo había интеллектуалы, inventado. A menudo alguien que hace он algo, вынужден un trabajo interno, иногда бывает давать объяснения, объяснения он не a научился menudo давать, и он начинает debe думать, explicar cosas mientras que no había совершенно плохо, потому что conocido по-другому никак нельзя. algo, por eso debe inventárselo. Потому что функциональные усилия мысли, речи, El esfuerzo funcional желания, del которые pensamiento y формируются, del habla y de создают и del esfuerzo que se деятельность forma человека. crea determinado algoritmo de acciones de la Но persona. если мы, Pero например, в si en la эзотерическом doctrina учении exotérica начинаем empezamos a следить, то cuidar мы eso, в реальности controlar eso, nos возвращаемся к некому тайному чему-то. unimos a ciertos И это тайное secreto очень простое. Оно связано с muy дыханием. simple y está relacionado Человек, con la который respiración. следит Una за своей persona que речью, cuida, он сам controla su иногда это habla, не incluso si понимает, no la он comprende, начинает род своего cambia la дыхания. naturaleza de И su он respiración, к entonces se тайному une a un secreto, un и sacramento. внутри Y себя dentro de вносит sí вот этот вот эзотерический аспект, что нам lleva важно как раз este и aspecto получить при esotérico que экзотерическом подходе debemos к знанию, obtener en la búsqueda который exotérica del все каждый conocimiento. вынужден Eso es пройти por lo и cual cada здесь uно debe нужно pasar y, это четко принять и не обольщаться, y что может debemos по-другому. aceptarlos y no pensar que lo podemos hacer de manera diferente. Неважно, какой No язык importa мы qué lenguaje используем, usamos, если si мы познаем conocemos la verdad, истину, то entonces мы debemos должны conocer признавать el esfuerzo. усилия. Ведь нам важно Es не importante просто no tanto познавать conocer la практику práctica a зачастую, menudo, как como el язык lenguaje практики. de la И práctica. тут экзотерическое Y aquí начало, конечно, нам necesitamos el inicio очень. exotérico. Nos da un beneficio, И ведь истинные porque слова, la они palabra verdadera позволяет или nos получает нас permite estar понимать atentos или o вникать penetrarnos в en звук, el sonido который мы que воспроизводим reproducimos а, по con отношению respecto no не solo только a lo выражаемому, expresado, sino но и también теме, на которую мы выражаем, acerca для de которой los мы temas выражаем. que estamos expresando. То есть, по сути, De hecho, регулирует поле regular el campo del познания. conocimiento, de la cognición. И ведь в конечном счете Y al это final, же тоже идет, эта формула esa к fórmula nos lleva познанию, если хотите, a la обретению cognición, света, al alcance de la свечения. luz, Потому что de la luminosidad, обращая или усиливая porque сосредоточение и накладывая на al него prestar высшее atención извлечение, мы al углубляем enfoque, dándole внутри un себя determinado ту степень напряжения, sonido, которая aumentamos требуется el для grado de его tensión que después se полноты системы, relaciona то con есть el вырабатывание. concepto de la iluminación, de Именно luminosidad, perdón, разбирательство de в la этих luz. учениях очень
важно. Por eso Да. eso es importante para nosotros. К тому же это Además, телесное обладание posesión номинальным, nominal то corporal, есть o sea, сознательным, consciente, concebido, которое имеет tiene свое такое su важное качество rasgo пребывания importante на пути. de estar en el camino. И становится важным даже Y, такой аспект, y как фиксация на el символической aspecto de деятельности. fijarse en la Да, когда мы acción начинаем воспринимать simbólica es importante cuando символы empezamos a percibir los знаки, signos, los símbolos en la vida, которые в que al конечном final счете у нас будут se van трансформировать a и раскрываться transformar при y более глубинном abrir en познании, un conocimiento эзотерическом. То más есть нельзя profundo, esotérico. No говорить о podemos тайне hablar de или чего-то, profundidad y del насколько мы это sacramento пройдем, sin, без того, чтобы мы начали sin принимать haber во empezado a prestar внимание, atención y отслеживать, controlar y fijar фиксировать те или иные события, determinados которые мы не eventos que no понимаем, но comprendemos, которым определяет pero определенный determinamos, знак. por Ну, ejemplo, вы идете по una улице, señal, digamos. Van por la calle навстречу вам y идет негр, вот ven знак. a un Ну, вы не negro. можете его Eso разобрать, es un signo, señal. No pueden descifrarlo, pero han что determinado это que es знак. determinado Это signo, как пример. señal. Ну, имеется в виду где-нибудь там на Чукотке. Por ejemplo, si hablamos de Siberia, digamos, Имеется в виду там, o где sea, они donde не no чистят, hay muchos скажем. negros. Вот. Кстати, эта Y символическая esta actividad деятельность, она очень simbólica важна fue была muy в шаманизме, importante да, en el когда chamanismo, es muy importante, donde la присутствие presencia вокруг нас всего во de Вселенной, todo lo que está оно en el universo se согласилось correlacionaba с con идеей la idea de одухотворенности, la одушевленности, animación o покоя, espiritualidad океанов, дождей, del непогода, да, tiempo, de то los есть vientos, de los на этой стадии océanos. сначала знака O или sea, символа, потом мы hablamos видим primero нечто desde la одушевленное, posición del signo o el и símbolo, después одушевленным это podemos ver приводит в algo движение. Да, сейчас espiritualizado не просто ведь y проблема, su что когда mostración. Cuando el экзотерик говорит об одушевленном, у exotérico него свое habla de восприятие этого lo одушевленного. espiritualizado, tiene su propia То есть percepción, эзотерик mientras que el esotérico, не принимает, el, например, одушевленным por как ejemplo, el кристалл. cristal, el Эзотерик сразу esotérico понимает. inmediatamente Даже если va a эзотерик понимает, percibir ну да, un cristal одушевленное, но он делает это espiritualizado, el уже на стадии exotérico no. познания его. Ну вот, собственно, в этом есть и также смысл. И, то есть, Es нужно принять, necesario aceptar что que все todas вещи las во cosas en el Вселенной имеют universo tienen un ментальное состояние. estado Это mental, очень важно, потому что это porque реально eso показывает вершину пути. muestra la cumbre del Это camino будет, realmente. скажем, с позиции Desde la эзотерического posición учения. de la doctrina esotérica, Принимая pero ментальное aceptar el состояние, мы estado входим mental, в концепцию ментальности выше ponemos всего el concepto остального. de la mente como И это приводит superior потом al к resto y обоснованию. después viene la justificación, la И base. ведь Y внутри dentro de этого eso есть hay una причина causa своя причинное y явление, mostración, да, потому что мы porque находимся estamos en в определенной determinado природе телесности, да, camino который нам, в общем-то, предлагает, о которой говорят все que nos учения. dan todas 6, las собственно говоря, параметров enseñanzas, son 6 этой телесности. parámetros И de lo самый важный corporal. первый параметр Y телесности – это eso, lo сознание. primero y lo más importante es la Как правильно conciencia. сказать, что ¿Cómo сознание – это podemos decir телесность? a alguien que la Да, в conciencia es тантрической corporal? Por ejemplo, системе en el это sistema tántrico, да, вот это формирование la физики física сознания, de физики la ума, conciencia, de la это mente, de la razón, de жемчужина perla dentro del внутренности, cerebro es una это realidad, крайность. Да, но pero эзотерику el сложно это exotérico le понять, costará ему не comprender можем eso. сказать Primero debe определенно, aceptarlo, сам debe принять, aceptar что que lo más, важнейшим элементом нашей elemento más телесности importante de является nuestro сознание, corporal es которое nuestra может conciencia que сформировать puede то formar кристаллическую la основу или base опору внутри себя, соответственно, cristalina dentro de всему, sí mismo y всему dentro de нашему nuestro телу. cuerpo. То есть начинается все Y это с todo понимания eso принципов empieza con la материалистической comprensión de этики, los principios del и enfoque которые que es заложены, inherente кстати, во a всех todas формах las телесности. То formas есть мы, по corporales. O сути sea, говоря, hablamos о acerca del сосредоточении, enfoque, о сознании primero de людей, la выражаем conciencia, высшую форму
expresando la forma superior del enfoque. La segunda forma de enfoque es el espacio donde se realiza la transformación. Hagamos lo que hagamos, todo tiene su base, lo que significa tiene su grado de reunión o de enfoque. Pero aquí es importante comprenderlo desde la posición del espacio donde estamos. Por ejemplo, cualquier charla para el maestro es un espacio de enfoque, o sea, la comunicación directa no se puede sustituir por nada porque en el espacio se realiza el proceso del enganche, de fusión, como por ejemplo pasa ahora con ustedes, cuando nos sumergimos en la naturaleza del enfoque. Al mismo tiempo, es un lugar de transformación. Y al comprender eso, podemos comprender cómo en los diferentes campos, o sea, el éter, cómo pasa eso. O sea, al aceptar el espacio de enfoque aquí, decimos, es un tipo de éter. Y después va a ser más fácil para nosotros comprender que hay éteres superiores y superiores. Hay una cantidad de éteres que son 12 y existen y tienen su naturaleza de enfoque. Y eso se conoce ya en la tendencia esotérica. O sea, se trata de densidad, o sea, el elemento de tierra, o sea, el esfuerzo, el enfoque, perdón, de la tierra o las condiciones que crearon determinada tensión. Por ejemplo, ahora cambia la tensión en nuestro espacio y pasamos de un estado de vivir en la Tierra en otro. Eso hay que tomarlo en cuenta. Es un esfuerzo espacial. Después viene el principio del flujo. Eso también es tipo de enfoque. Es una base de existencia no solo acá, sino en todos lados. O sea, si hablamos de la Tierra como un esfuerzo, hablamos del esfuerzo del enfoque. O, por ejemplo, no hablamos del agua como agua, sino de esfuerzo del enfoque. O sea, la fluidez. O sea, tiene un principio de circulación. Por ejemplo, el fuego que sube y baja las corrientes, que es un principio de la circulación. Hay que conocer el principio de la fluidez y de la circulación. Y el siguiente principio del brote, por ejemplo, el árbol o el viento, donde es importante la orientación, la dirección. O sea, algo brota dentro de nosotros, conocemos algo y después lo cuidamos, lo cultivamos. Es el nivel de wow, algo se abre. Y si hemos concebido todas esas cosas, то мы бы разобрались с опытом нашей жизни по vamos a отношению к вещам, которые мы considerar не понимаем. Или с опытом веры, если хотите. nuestra vida desde la posición de las cosas de la fe. Это важно для Y eso es importante para la конечно же, purificación, la limpieza de сознания, если nuestra хотите, conciencia и своего y de окружения, конечно, todo lo que конечно. está a nuestro alrededor. То есть O sea, el физическое cuerpo тело físico, de таким esa образом forma, показывает, что оно может muestra que достигать puede alcanzar состояния высшего, потому что все estados шесть superiores porque son условий, что 6 есть в нашем теле, condiciones que están en nuestro физическое тело, cuerpo a fin de и cuentas. которое должно, в общем-то, познаваться сначала Y eso эзотерикой, debe потом и conocerse содисциплиной ума и desde тела.
exotéricamente desde la Следующий важный posición аспект de la энергетической disciplina индивидуальности — это дисциплина ума и тела. del cuerpo y de la razón de la То mente. есть учения La enseñanza, la они doctrina могут быть обширны, а могут быть pueden ser регулярными. Как это называется? profundizadas. Только при наличии Solo al дисциплины tener disciplina достаточно строгой podemos comprender и eso осуществление ее через y практику. la realización a través de la práctica. Это позволяет Y eso permite развитие нашего ума на более desarrollar nuestra высоком mente уровне. en un nivel superior, И más alto. помимо всего Y прочего, además, это позволяет eso нам nos выйти на permite свое, собственно говоря, свою alcanzar идентификацию, nuestra да, propia и свое identificación, дыхание по nuestro ритм, ritmo, nuestra если хотите, свой respiración, слог, то есть свое nuestro звучание в конечном sonido. счете. То есть ведь без теории O нам sea, не no podemos обойтись. prescindir de la teoría, То porque есть la теория, она teoría эксплицирует, то explica, есть сопровождает, acompaña, sobre в первую очередь, todo, многие muchas различия, diferencias которые que нам нужны для necesitamos сопоставления. para comparar. Потом мы можем Y искать después ya единство в podemos этом buscar дыхании, la unión, lo íntegro, la для того, integridad чтобы, dentro. ну, в общем, подходить к действенному O sea, условию развития una, существования. un desarrollo de existencia Ну и, в общем-то, выбор comprensible. практики. Вообще правильно не так бы сказать, не Por выбор ejemplo, практики, а выбор своего метода. no elegir las prácticas, То есть sino ошибка elegir el заключается método de las prácticas. Por выбирать ejemplo, тот или иной uno направление elige для una практики, а вопрос práctica o идет una не в tendencia, практике, а в pero методе, de hecho да, elige el который método de esa práctica que определяет determina ритм el ritmo, la дыхания этой практики, respiración если хотите. de esta práctica. И в конечном счете, в общем-то, он-то делает неразделимым теоретическое и Y практическое. eso convierte, une lo Вообще teórico y lo неразделимое práctico экзотерическое indivisible, une. и O sea, эзотерическое. como lo exotérico y lo esotérico. Ну, а так как наше Y тело dado que обеспечивает nuestro cuerpo среду, se в которой все abastece это происходит, por el то мы, entorno en конечно, que está, para должны nosotros es importante функцию выполнять. cumplir con la Мы должны función, нести доктрину через ритуал, o sea, a то través есть del ritual, de la дисциплину. disciplina. Только это может объединить Solo мысль esto и опыт. puede unir el То, что pensamiento бывает без y la дисциплины, experiencia. человек Sin la не может disciplina, una persona no puede опыт считать, что considerar su он много чего прожил, много чего experiencia познал, а como без conciencia, дисциплины o он sea, является действием. experiencia, o sea, Поэтому надо четко понимать había подходы aprendido, pasado por эзотерические и muchas cosas, эзотерические. pero sin la disciplina de las acciones no puede Ведь не может considerar todo eso одного como в una другом, да, experiencia. и того, и другого, в общем-то, будет либо Y непонятным, либо сложным sin la в disciplina объяснении no puede самим también себе. Надо уметь unificar сопоставить, что я делал, что я сейчас делал, и y что в этом comparar, только o отличие от sea, того, cómo lo hago ahora, к cómo чему lo надо hice после antes. приблизиться. То есть, ну а так как любая Pero dado практика — que это определенное cualquier состояние práctica es ума, determinado estado он de la определен для mente, es движения к importante высшему para уму. movernos, Ну и вот, acercarnos собственно, a la дальше mente подходим superior. к Y внутреннему, ya llegamos a la эзотерическому учению, doctrina esotérica, la то есть, interna, которое должно que через debe призму considerarse a сказанного través del восприниматься. prisma de lo dicho. И с одной стороны, это Por все un lado секретно, да, es un секретно. secreto, Но оно pero está обделено dotado de un внутренним, esfuerzo interno и y это eso es очень muy важно. importante. De lo Иначе, если contrario, оно si no tiene не esfuerzo внутреннее, interno, то оно, в общем-то, не несет va a tener, в себе понятие учения как такового. no va a ser como una doctrina como tal, enseñanza como Ведь tal. на Al выходе final, именно усилие делает justamente el полезным esfuerzo hace el то estado сознание de не nuestra двойственным. mente no dual. И Y мы тогда entonces понимаем comprendemos el космос, cosmos который como является una истиной. Или, так expresión скажем, de la verdad, o состояние, sea, el estado del где cosmos donde ya присутствует no está недвойственность, la то есть dualidad, выше o sea, los порядка. campos Да, superiores мы
Hasta que dependamos de los campos duales, no representamos nada y debemos alcanzar el estado de la no dualidad, porque allá está la luminosidad creadora que necesitamos para comprendernos a nosotros mismos, donde la conciencia debe coordinarse con la doctrina, con la enseñanza. Y cuando vemos la expresión de esta conciencia, simplemente como conciencia, como conciencia superior o divina, como una forma de luminosidad y no como una conciencia. La doctrina esotérica, todo está claro, no hay determinada forma externa de la persona, hay una conciencia que controla, maneja esta forma. Y esta conciencia es una forma solo en otro nivel molecular diferente, donde se implica una cognición. Y justamente esa es la expresión de la iluminación de la luz. Pero la luminosidad es un elemento de estado o metáfora de un asombro, o sea, como, cuando se produce esa inyección de energía, pero ¿dónde? En este espacio esta energía se pierde. Debemos inyectarla al espacio donde no se pierde, o sea, donde está su casa, por así decirlo, igual que la iluminación. No, la tarea no es de alcanzar la iluminación, sino empaquetarla. O sea, debemos considerarla como un tipo de vida en el cosmos, o sea, cosmos como en términos de los campos superiores. Entonces, no solo nuestra mente, sino nuestro cuerpo también corresponde con el cosmos. Entonces, comprender y no solo aceptar el estado de la mente iluminada, o sea, como, o sea, el vacío o el cuerpo vacío. Es de diferente forma de llenado, de plenitud, determinada frecuencia que normalmente no se percibe. Por ejemplo, isótopos producen partículas que no percibimos, pero eso no significa que no existan. Es determinado aspecto. Simplemente debemos alcanzar una existencia en el nivel de esos isótopos. Y aquí hay 4 formas de existencia donde debemos alcanzar el estado del loto de la conciencia, o sea, dotada, una conciencia dotada de cuerpo que se desarrolla eh, en nuestro cerebro, o sea, el cerebro, la conciencia tántrica, que lleva al estado de estar en samadhi, estado de no contradicción, pero hay una vez más 2 conceptos. Una cosa es permanecer ahí, estar ahí, y otro es manejarlo, controlarlo. Mientras que nosotros debemos abrir la profundidad y relacionarlo con la expresión del cosmos. El segundo es la habilidad de contentarse, satisfacerse por la energía reproducida, o sea, es una plenitud, una gracia. Es muy complicado hablar de eso. Por ejemplo, no se puede hablar de alguien otro
No puedes decir, si no estás en esta gracia, no puedes decir que el otro la tiene o no la tiene, porque eso ya se convierte en como en un juego, многих психически нарушенным состоянием, но со porque стороны muchas блаженны. Потому что muchas они personas отсутствуют tienen настолько в вашем alteraciones mentales, pero скрытом состоянии por присутствия. afuera parecen como que están И вот en la эта gracia. самоориентация Por eso внутренняя es очень важна. importante la orientación interna. К вот этому Llegamos внутреннему a esta питанию. nutrición По сути, interna, de hecho, вот это удовлетворение, о котором я de la говорил, это satisfacción или o el estado de la блаженство, это gracia внутреннее es питание, una которое нас, nutrición в interna общем-то, предопределяет que любой predetermina la путь. verdad en el camino. И следующее, Y это, конечно, siguiente мы понимаем, как мы es наполняем наше cómo llenar пространство. el espacio То есть в этом externo, porque en состоянии мы este estado генерируем generamos энергию, и energía мы строим y empezamos a свой мир. construir nuestro Мы mundo. живем среди этого низшего мира Vivimos en и el построили mundo около себя, inferior, pero hemos который construido un позволяет нам campo a просто nuestro alrededor реализовывать que nos или permite воспроизводить рубежи форм realizar o expresar макрокосмические unos условия, которые fundamentos, другим нам pilares оказывают пользу. macrocósmicos, То есть отрабатывать o универсальную sea, эманацию. trabajar una И это emanación universal. очень важно, и тогда мы можем реально, Y четвертое, участвовать в проявлении recién después трансформации llegamos a la transformación и соответствовать тому y времени, месту и пониманию, correspondemos con el tiempo необходимым y el для lugar y la именно comprensión для этой трансформации. necesaria justamente necesarios para esta А, То есть transformación. все это начинается, конечно Y же, от todo eso эзотерического поиска. empieza por la búsqueda И мы начинаем exotérica, donde прислушиваться к себе, aprendemos a escucharnos, a mantener вещи, determinadas cosas, события, находить вот это acontecimientos, наблюдение, estar en знаете, как вот observación como en el смотрит Zen, una точку. Он persona учится que что? mira Не un смотреть punto, точку, он учится que наблюдать, aprende он учится a находить observar, a состояние estar en un estado de рабочего ума, una mente que если так trabaja. этим по науке дзена Según заниматься, а не просто el точку Zen, соединения claro, принципа no дзена. mirar un punto y decir eso es un Zen. Или, O, por например, ejemplo, la повторение repetición de мантры. Не mantras. просто, чтобы No что-то se trata сказать, de abrir algo, а sino некое прийти к llegar a некому пониманию determinada звучания, comprensión del estado, del sonido то есть diferente. чтобы выражать O sea, la воссоединение reunificación с con lo высшим. superior. Ведь для Para эзотерического el пути camino феноменальный мир — ex- это высший мир, esotérico, el который mundo в качестве nominal нас es el выступает. superior al que uno Быть aspira. O отличительным sea, просто no solo вокруг — ser diferente de lo que это está a совершенно tu никакого в этом alrededor. нету No, толка. no se trata de eso. В реальности, получается, Se- многие lo que pasa es que muchos демонстративно становятся отличительными, иногда демонстрируют это demuestran отличие, esta diferencia solo y что únicamente, создает, в общем-то, que ненужное forma una восприятие у percepción всех этих эзотерических учений, innecesaria. экзотериков, которые, кстати, еще больше эзотеричны, y чем de, эзотерики. de esa gente exotérica que И parece más значит, esotérica que los естественно, esotéricos mismos. понятие Por буддизма, ejemplo, когда освобождение от el страданий, budismo, liberarse высшее состояние освобождения от страданий. del sufrimiento. ¿Qué И es? кто ¿Qué для es para el эзотерика? esotérico liberarse Ну, скажем, эзотерику освободись del от страданий. sufrimiento? Он даже, наверное, не Ni сможет ответить, siquiera что не плачь. podrán dar la respuesta Почему-то. qué significa no llorar o qué. Это же вопрос выведения ума на ту Es вибрацию, которая не llegar фиксирует a вещи, y которые понижают человека. llevar la mente a un Понижает estado, человека. Не то, frecuencias что там donde, сострадаем. Но когда мы повышаем donde частоту, no, то мы действительно сострадаем, потому что мы no выражаем expresamos частоту el и sufrimiento. помогаем другим хоть как-то соприкасаться с этой частотностью, а не просто мы определяем. Ах, ты такой No se нехороший, trata там, solo de ничего не показывай, determinar. а бабушке 3 копейки. То есть воплощение истины — это La очень длинный expresión de la вопрос. verdad es Да, un или нет, это tema не обозначать, serio. а No se воплощать. puede determinar, hay que И expresarla. вот это переключение Y фокусировки cambiar и este сосредоточение — foco, это enfoque, важное es качество и умение. Но здесь una надо habilidad действительно от сознания importante. Debemos мозга, aclararnos el tema de la conciencia y которое del именно cerebro.
que usamos. по какой-то причине. То есть, по сути De hecho, дела, se trata ментальность — de это práctica практика, mental y которую corporal, обойти, где не какие-то теоретические donde no se рассуждения trata тем de относиться, а razonamientos практический опыт, teóricos, sino pasar por una который experiencia práctica нужно пройти que es и necesaria преодолеть pasar вот эти para все atravesar todas сложности. esas Ну, видите, habilidades. вокруг сосредоточения много чего строится. Я Acerca хочу del показать enfoque, две интересные формы va a mostrar сознания, dos которым formas стремятся interesantes de конкретики, conciencia пользуясь учением, que во-первых, usan, Кукая, que usa la да, enseñanza de где Kukai. существует две, в Existen общем-то, основополагающие dos мандалы mandalas fundamentales этого de эзотерического la учения. Одно связано ensene- с маткой, что enseñanza все порождается esotérica из relacionada con el útero, donde se genera ahí да, и todo сразу y se воспроизводится. expresa. Это так, как Es lo mismo сознание. como la Только conciencia. De сознание hecho, ven la conciencia del микроскопически маленькое macrocosmos в que es состоянии capaz de, воспроизводить чего-то, случайно de reproducir например, cualquier cosa, incluso a у nosotros. нас вселяется Por какой-то дух, ejemplo, viene acá un какое-то сознание, оно espíritu взяло и superior определило. Дальше там технологическая цепочка. И y второе, el segundo это связано relacionado с con la conciencia, сознанием, да, которых часто соотносится, например, relacionado в en el буддизме, budismo, в эзотерическом, в первую очередь, и y тантрическом, соотносится с сознанием con la определенных conciencia de Buda факторов se relaciona, физиологии. con Надо determinado понимать, uno u otro что Buda. Будда не как Buda, человек, а Buda как no como сознание. una persona, sino Тоже como очень una интересно. Вот conciencia оно как бы y нарисовано, está к expresado, которому, собственно, и пытаются достучаться путем que tratan de мантр, alcanzar a мантров través de los и прочих mantras, эзотерических mandalas y ресурсов, otros которые recursos необходимы для necesarios para какого-то esta движения. profundización. То есть в реальности это есть вот O прорастание sea, es плода, como el который brote de вырастает, este loto que формирует forma la сознание. conciencia, И что является que тоже también es формированием la мандалы formación del или mandala попадание в o учение. estar Да, то есть если брать en la терминологию, doctrina. ну, под мандалой надо понимать Bajo это el как mandala hay конструкцию, que да, это не comprender como un чисто буддийское, constructor, no es un есть concepto puramente budista, более развитая pero ahí está проявленная más конструкция. expresado y В desarrollado этом en esta учении, в doctrina, котором просто интерпретация que часто donde дается эзотерически, a, а вот необходимо было бы a menudo экзотерически. las interpretaciones son más esotéricas, mientras que a veces se necesitan То más есть, una чтобы interpretación понять, exotérica. по-настоящему понять природу вот этого эфирного Comprender la состояния, naturaleza de este estado natural. для чего нам ¿Para qué lo важно? necesitamos? Просто Para понять вот поток comprender las энергетический corrientes energéticas в en нашем физическом nuestro плане plano de существования. existencia На físico. выходе Al это вот final та физика es la гармонии, física de la armonía o гармонизации, la которая armonización стоит que за está detrás de las эзотерическим учением. Это enseñanzas называется esotéricas. экзотерический Exotéricamente принцип no гармонии. podremos Понимаете, это не alcanzar la armonía, психологическое no es un понятие, оно concepto тождественно с телом, с физикой, с psicológico, se энергией, с relaciona ментальным ресурсом. con nuestra física, energía y mente. Ну, конечно, это приводит со Eso con el временем к какой-то tiempo lleva a спиритуальной determinada составляющей, vivencia de este estado, o sea, тантрическое estado состояние. tántrico И ну, с задачей, y las например, tareas в тантрическом del budismo учении tántrico, por ejemplo, están связано с Ваджраяной, relacionados con задачами, Vajrayana, где donde un есть momento момент, importante где молниеносного se trata проникновения de una нужно penetración inmediata гармонию porque на выходе, necesitamos la не armonía. чтобы мне спокойно No para sentirnos, практиковать все. me siento Вот. bien, А для sino para la проникновения penetración внутрь a la profundidad inmediata, того al космического inicio начала, который cósmico нам нужен. que Ну, necesitamos. также оно También se называется llama una алмазное penetración de проникновение. diamante. Вот. Ну, знаете, алмазная сутра La является, в sutra общем-то, de инструментом diamante es контроля una herramienta para trabajar проникновения con la как penetración. такового. Но мы Y en este должны caso, именно debemos рассуждать об simplemente учениях, razonar acerca de говорить dos о самом деле об этих doctrinas. учениях как Razonamiento de элемент, dos не как doctrinas элемент учения, как
no como tal, sino de las doctrinas como en general. La doctrina esotérica enseña como desde dentro, mientras que la exotérica desde afuera. Y todo después se trata de la proporción. Una cosa es experimentar lo superior, otra cosa es controlar lo superior. Гораздо большую реальность но смыслы там отличительные, конечно же, от наших, где особая L- телесность, конечно, это Es симметричность, peculiar lo corporal, которая опять-таки que нас nos возвращает к этим lleva a последним, о estos которых я 6 говорил, но они по-разному elementos de будут los que habló, восприниматься. pero se perciben de Где в одной, в diferente другой manera. концептуальной форме. Otra То есть не forma снизу вверх, а сверху conceptual, no вниз. desde abajo hacia arriba, sino desde arriba hacia abajo, Где важно не donde no тело, es допустим, а это importante el cuerpo, одухотворение sino и su одухотовление. Так animación y важна наша физика, она будет espiritualización, o sea, como nuestra над всем física y телом nuestro вдруг espíritu. превалирует над нашим телом, тогда мы тело Cuando понимаем llegamos лучше. a que el espíritu prevalezca en И nuestro дальше направленность cuerpo. на высшее Y сознание. nuestra, Ну, понимается, se 4 высших comprende сознания, que они hay становятся 4 4 мандалы, conciencias знаки, superiores, mandalas, проявления, которые de соответствуют полям expresión que se 9, corresponden 10, con el 11, campo 12. noveno, Полями, décimo, которые décimo primer, décimo и segundo campo, регламентируют эту вот высшую que единственность, regula так esta сказать. no dualidad superior, Вы в которых в конечном счете donde реализуются se 3 основных мистерии нашего realizan 3 микрокосмоса. misterios de nuestro macrocosmos, То есть те o sea, функции, las которые funciones организуют que несвойственные organizan взаимосвязь. Да, то есть la интересно, conexión двойственная no взаимосвязь dual, может быть в que se одной puede плоскости realizar en un plano, en dos o en tres уникальным, planos, да, сам по себе, но que es все становится высшим, просто зависит от того, девятое это, todo es скажем, или 12 superior, поле, pero или по depende сути перехождение от de qué абсолютной campo. светимости O до sea, se trata единости. de diferentes tipos Вот. de luminosidad. Ну и вот этот нам Y важно para для того, nosotros чтобы eso es относить наше микрокосмическое значение, скажем так, importante как para микрокосмическое. correlacionar nuestro significado Потому microcósmico что эти con 3 значения, они macrocósmico, porque взаимопроникающие. И нам estos нужно 3 взаимосочетать significados этих взаимопроникающих. Они не могут быть entrelazan, самодостаточны, но они не мешают o sea, друг другу. son autosuficientes, no molestan uno al Это otro проявление y se parecen похожести, en su через expresión светимость, так скажем. a través de Но la это основа luminosidad. уже, конечно, Pero eso метафизики es la base para la эзотерической, metafísica, где вот этих 6 уже универсальных donde элементов esos elementos дают свою природу телесности. Ну, так скажем, dan determinada антропоморфность, naturaleza как пример. corporal, o sea, el cuerpo Мы на этом nublino. уровне, как O сверху, sea, формируются тела, которые мы miramos не cómo воспринимаем. desde arriba se forman los cuerpos И que где, nosotros no собственно, percibimos. De hecho, el космос cosmos forma происходит условия для condiciones para жизни vida de этого esta сознания, которое conciencia, работает так, которое воспроизводит жизненный элемент или o сома, sea, la soma, питательный элемент, donde, который donde напитывает сознание. То есть само собой elementos que нити nutren la сознания, conciencia, o sea, формируется en la сома, conciencia которая misma se питает этот элемент. produce este Она soma позволяет para nutrirse стать después непроницательной для грубых y que ahí no вибраций penetran energías rústicas, и при bajas, этом не препятствует высшим взаимодействовать. y al mismo tiempo interactúan И con las вот эти все superiores. 6 Todas пунктов, esas они cualidades существуют уже в existen другом, скажем, частотном en исполнении. realización frecuencial То diferente. есть, En другими otras словами, palabras, высшая el тема cuerpo своей superior в общем, бесконечной необъятности es очень muy интересно. interesante И рассматривать его это y одним considerarlo объемом, es una cosa, обеспечивать сознание другое, abastecerlo por la равномазно, conciencia как оно es обеспечивает все otra пространство. cosa, pero más importante es cómo Это abastece al возможность espacio y eso es распределением importante многих вещей и событий, с которыми мы para las сталкиваемся, cosas o los eventos и многие, с которыми con мы los не que nos сталкиваемся. encontramos o no nos encontramos. Ну, оно вот сформировало и теорию Así 4 se formó la teoría de las cuatro сознания или мандал, formas de conciencia o mandalas de типов la сознания, conciencia superior, которые способны в capaz этих de полях vivir действовать в каждом смысле, en estos как бы campos. мандалы. Cada campo tiene su mandala.
Es interesante. По практике ум принимает O sea, форму мандалы, а по существу мандал принимает форму como самскара. la razón toma forma de mandala o por otro lado, como mandala toma forma de la razón de la mente. Мандалического, так скажем, паттерна или схемы или O sea, опыта космоса, el pattern, оно является la forma del подтверждением cosmos. воспринимать учение о двух учениях как учение, и позволяющее Eso сознанию постигать que глубины, permite a la conciencia alcanzar la то, profundidad, что мы называем alcanzar мистерией, la такое misteria como tal. то есть O sea, направленность сознания вторичного orientación de la мира, и зачем это conciencia a делают, los когда это campos делают и чем это superiores. нужно. O sea, se Это, trata del funcionamiento ну, то есть в o la реальности вопрос о epistemología функционировании de cómo existe todo или eso. эпистемологии, Y es importante как это aprender a no существует. ignorar eso. И важно Todos научиться los это cambios не cósmicos игнорировать в конечном счете. se expresan en То есть tres formas. все Lo que космические se ve, lo que явления se в книжном escucha y мире lo выражаются в mental. трех формах: Y aquí vemos la видимого, conexión entre lo слышимого и esotérico ментального. con lo И, следовательно, здесь exotérico. уже Bueno, все charlamos un переходит к poco эзотерическому, к con эзотерическому. ustedes. Ну, в общем-то, Adiós, мы с dijo, вами no más. немножко Que поболтали. tengan Ну, lindo пока día, вам. tarde.